Приехал на погрузку. Ожидаю погрузку. Должна была быть на 9:00. Время 9:40 почти. Тишина, пока не звонят. Заезжал на базу к себе. Выдали мне робу. Сегодня ровно 2 месяца, как я работаю в данной организации. Кстати, это первая организация, которая выдала робу. Сказали, еще потом будет зимняя, осенью. Штаны. Ну и такая вот роба. Сапоги я не взял, потому что большие оказались. Не знаю, обещали поменять. Как-то так. Труба трясется. Какой-то стук пошел у меня на рефе двигателя. Не знаю, слышно, нет. Ошибок нет. Только ТО просит. Сейчас буду открывать, смотреть. Так, друзья, загрузился. Отправляюсь. Заехать надо на Газпром, купить сигарет. И как бы все. Я подъезжаю, шашлык ходит прям по всему асфальту. Не боятся машин. Мясо. Мост через реку Иртыш. Подъезжаю к Тобольскому. Тобольская весовая. Патронки работают. Аж 2 штуки почему-то. И не только патронки. Газель, Нива. Что-то тут сегодня у них происходит. Ну, ремонт. Наверное, 4-й либо 5-й. Заеду, пообедаю. Ребята вон гонят. Запорожец и Москвич 412. Флаг советский и российский повесили. Молодцы ребята, заморочились. Этот кран
Город Нефтеюганск. Набрался, еще светло, это радует. Осталось мне немного. Порядка 70-80 километров. И я буду на месте. Надеюсь, все пройдет нормально. Так, ну все, вот, друзья, я и приехал. Сейчас пойду зарегистрируюсь. Все, заезжаю. Схожу, зарегистрируюсь. И буду надеяться, что выгрузят меня вечером. Чтобы ночь спокойно поспать. Потому что документы однозначно дадут только с утра. РЦ Магнит.